Всем почет и уважение, мои дорогие подписчики. Сегодня я скачал мод, ссылка будет в описании под это видео. Давайте рассмотрим способности этого мода. Как мы видим, это у нас костер точно такой же, как и на компьютерной версии. Чего мы так долго ждали? Такая же текстурка и все так же. Моды раньше выходят, чем новая версия Майнкрафта, без багов, без всего. Если мы хотим поджечь его, это мы легко. К сожалению, тут мы видим, что он у нас мутный. Нафига я поставил алмазы? Сейчас поломаем и посмотрим текстурку под низом. Так, короче, переключаемся на творку. Стоп. Нельзя? Ну ладно, попробуем тогда. ТП. Чё? К сожалению, нельзя посмотреть текстурку. Попробуем так. А так нам мало что видно. Как мы видим, тут точно такой же 4D блок. Можно ли на этом костре жарить, скажем, ведьму? Сейчас построим. Так. Поджигаем. Бессмертная старая пердёжка. Наверное, я думаю, нельзя будет получать от этого мода урона. И ведьма не получает. И, наверное, да, и житель, да, не получает стопудово тоже урона. Да, не получает. Что так мы не можем сжечь. И как вы уже заметили, в нашем моде нету дыма. К сожалению. И мы не можем на нем жарить еду. Также мы можем его запустить и обратно зажечь. Попробуем прыгнуть. Да, мы можем на нем стоять. Посмотрим, может хотя бы функция для игрока есть. Нет, мы не получаем урона. Если мы его сломаем, из него выпадет уголь. Так, выпал один уголь. На компьютерной версии Майнкрафта тоже это есть. О, целых 2 выпало. Теперь у меня 3 угля. Только он древесный. Кажись, на компе он не древесный. Ну ты, ведьма, падай, не горишь. На сегодня все, как я сказал. Будет ссылка в описании. С вами был Джек. На этом все. Пока. Ты меня атакуешь?